производства, и мы не сможем поставлять туда в тех объемах, как сегодня, сырье, и газ, и нефть, и металл, и химическое производство, и лес, все, у нас начнется безработица и начнется экономический спад. А если у нас будет собственный внутренний рынок, тогда нам эти трудности будут гораздо менее страшны, чем сегодня. Сегодня у нас мы полностью зависим от того, что там будет происходить. Ну просто полностью. Поэтому развитие внутреннего спроса есть важнейшее направление. Кроме того, это главное и, пожалуй, единственное направление, с помощью которого можно осваивать Сибирь и Дальний Восток, чтобы сохранить там суверенитет России. Мне кажется, что это направление чрезвычайно важно. Правда, оно требует огромной ответственности от руководителей страны, потому что взять на себя ответственность за исполнение такой программы – это вещь очень сложная. Но это в буквальном смысле более чем вековая мечта всего российского народа. Впервые есть возможность не отбирать что-то у людей, а дать им. Это совершенно новый подход к этому процессу. Должен только еще заметить, здесь у меня это находится, могу это продемонстрировать вам. Мы в прошлом году провели большой комплекс работ по математическому моделированию этой экономической программы, и она показала, и построенные модели убедительно показали нам, мы их обсуждали с ведущими учеными, что это возможная программа, это реалистичная программа, она сложная, но она совершенно необходимая нашим гражданам. Вот это то, что я сейчас привел, это политическая и экономическая программа партии «Яблоко» к выборам 2011 года. И мы считаем, что с такой программой мы сможем существенно, положительно повлиять на развитие событий в стране, когда мы вновь создадим фракцию в Государственной Думе. Спасибо. Председатель Пермского отделения партии «Яблоко» и член первой десятки нашего списка. Добрый день. Вы знаете, я, наверное, вас немного удивлю, поскольку буду говорить о жилищно-коммунальном хозяйстве. Хотя, наверное, для женщин не очень удивительная тема, поскольку именно женщины несут основное бремя платежей за жилищно-коммунальные услуги. Именно они высчитывают крохи из остатков в кошельке, когда после оплаты они приходят домой, после оплаты коммунальных услуг. Так вот, что мы видим сегодня в жилищно-коммунальном хозяйстве? Это один из разделов нашей программы. Скандалы, которые показывают по телевидению, мы читаем в газетах, мы смотрим в интернете, да, всевозможные происшествия, аварии, что только не случается. Обычным главным виновником этих аварий назначают специальные ТСЖ, нерадивые управляющие организации, да, такие тоже есть. Но задумайтесь над тем, что это скорее все-таки следствие или проявление той системной болезни ЖКХ, которая сегодня существует в стране. То есть ответьте на несколько вопросов. Кто сегодня устанавливает тарифы на воду, тепло, газ и электричество? Органы власти. Кто ограничивает конкуренцию и кто потворствует монополистам? Органы власти. Кто разрешает и регистрирует фальшивые ТСЖ? Я думаю, ответ вам известен. Кто закрывает глаза на неисполнение закона о раскрытии информации не только управляющими организациями, но и ресурсоснабжающими организациями? Кто и в чью пользу заставляет собственников ставить на изношенные, неотремонтированные сети счетчики? Также закон, который установили органы власти. Кто санкционирует точечную застройку, кто мешает закреплению придомовых территорий. А вы слышали, наверное, о правилах предоставления субсидий по оплате ЖКХ. Так вот, абсолютное большинство тех, кто нуждается в этом, не могут получить эту субсидию, потому что правила таковы, которые установили органы власти. На все эти вопросы мы отвечаем чиновники разных уровней. Именно они сегодня ответственны за то, что происходит у нас в жилищно-коммунальном хозяйстве. Действие или бездействие – это основная причина. Что это? Неумение или нежелание управлять, или неспособность управлять – это, конечно, отдельный вопрос. Задумайтесь над тем, что сегодня действительно время коммунальных платежей – это основная проблема жилищно-коммунального хозяйства и населения страны.
наведение порядка в сфере ЖКХ возможно только при коренном изменении системы. И, может быть, первыми двумя шагами, поскольку этих шагов должно быть много, должно быть первое – это отдать долги по капремонту населению страны, и это все-таки, извините за выражение, перестать крышевать монополистов. Ну и, конечно же, в программе «Земля, дома, дороги» есть альтернатива нашим старым многоквартирным домам, которые, может быть, нужно лучше снести, поскольку они угрожают здоровью и жизни тем людям, которые в них живут. Между тем, очень многие аварийные ветхие дома не признаны сегодня органами власти таковыми. Вот в чем большая проблема. Так вот, отдельное частное строительство на земле, которое возможно предоставить государству, это лучшая альтернатива тому, что может существовать сегодня. Спасибо. Деловые круги в нашем списке представлены Анатолием Андреевичем Лерихом. Он является одним из руководителей организации, известной в нашей стране, «Деловая Россия», и также входит в первую десятку. Пожалуйста. Я буду говорить о промышленности как основе экономики государства, и буду говорить о бизнесе. Промышленность есть ядро экономики разных стран, и от ее успеха зависит успех экономики. Россия не является исключением. Задача восстановления промышленности – это главное условие восстановления экономики, а значит и сохранения страны. Сегодня в России нет промышленной политики. Сегодня есть насаждаемая идеология, которая утверждает, что мы не в состоянии исправить накопившиеся проблемы и решить их собственными силами. Это не так. Так утверждают те, кто никогда ничего не придумал, кто никогда ничего не сконструировал, кто никогда ничего не произвел, кто никогда ничего не построил. Неквалифицированные чиновники, управляющие развитием нашей страны, добились только одного – собственного обогащения. В результате их многолетнего нахождения они стали миллиардерами. Сегодня они устраивают судьбу своих детей. Нам предстоит очень много построить. И это уже хорошо, значит, у нас есть работа. Нам во всем мире требуется заказ. У нас такой заказ есть. Это новая промышленность, которую мы можем построить и которая удовлетворит внутренние потребности нашего рынка и будет экспортировать свою продукцию. Это очень большая работа для малого, среднего бизнеса, который будет расти вместе с нашей промышленностью. Эта работа увлечет нашу молодежь. Она остановит ее отток за рубеж. Эта работа вернет квалифицированных специалистов в науку и промышленность нашей страны, вынужденных сегодня заниматься несвойственной деятельностью. Главным источником этих средств должны стать деньги, получаемые в России от сырья, которые должны не растекаться более по карманам и заграничным счетам наших коррумпированных чиновников, а адресно и эффективно направляться на восстановление науки и промышленности России. Амбициозные задачи всегда сплачивали наш народ и всегда привлекали к себе иностранных специалистов, для которых наравне с материальной мотивацией очень большое значение имело приобщение к великим планам нашей страны. Это было и Петровские реформы, это было и после, это было и при строительстве Транссибирской магистрали, это было и первую индустриализацию, это будет и сейчас. Новые люди должны сегодня заняться, организовать эту работу. Те люди, которые в течение 20 лет не могли справиться, должны выйти. В Яблоке такие люди есть, и они появляются каждый день и приходят к нам. И вместе со всей страной, вместе с реальным и, так сказать, честным бизнесом мы можем выполнить эту задачу. Спасибо. Так, коллеги, переходим к вопросам. Опять просим поднимать руки. И если ваш очередь дошла, то представляйтесь и задаете вопрос. Если что, да, я хотел сказать, поясняйте, кому именно, если что-то требует. Пожалуйста. Можно, наверное, не вставать, потому что мало, может, или девушка поможет. Несмотря на что вы Простите, откуда? Амстердам и городской. А вот часто партия Яблоко, собственно, сейчас, когда раскулировали, говорит о том, что она гарантирует собственность. Это абсолютно правильно, собственно, она гарантирует юридически, но возникает вопрос, не ставите ли вы телегу впереди лошади? То есть
может быть, это сделать собственность сначала более справедливой. То есть я имею в виду народные предприятия. Как вы к этому относитесь? Я задал вопрос Сергею Сергеевичу как-то в августе в другом агентстве. Вот. Народные предприятия – это групповая собственность. То есть не частная, не государственная, не индивидуальная. Работники сами приступают в владение предприятиями и, так сказать, распоряжаются. Это наиболее реально действующий, прагматический, социально справедливый, наиболее прагматический, экономически выгодный вариант. Это первый вопрос. Второй вопрос. Вот вы упомянули, что вы последователь кадетов. Милюков, лидер кадетской партии, говорил, что если свобода идет через революцию, то я против свободы. Вот мне кажется, и он, и сегодня, и даже Зюганов сегодня. Если можно конкретизировать. Хорошо, то есть я конкретизирую, да. Это второй вопрос. Значит, революция понимается немножко вот в плане стрельбы, словами господина Зюганова, тоже здесь контрпартия, в ответе на мой вопрос. А вот на самом деле революционное преобразование это просто... Вопрос, пожалуйста. Я задаю вопрос. Да, Я задаю вопрос. Вот революционное преобразование это вот те же, например, народные предприятия в Украине. Это, так сказать, поворот на 180 градусов всего статуса, допустим, экономического. То есть никакой стрельбы, это может происходить абсолютно мирно. И вопрос второй состоит в том, почему вы в такой степени против радикальных преобразований, которые принято называть революцией, если это мирно происходит. Я имею в виду в вашей программе партии. Я на первый вопрос, может быть, частично отвечу. У нас в программе есть понятие такое, называется народные рынки. Это институт, который необходим для поддержки малого бизнеса в первую очередь. Речь идет о том, что кооперативам малого бизнеса предоставляется земля преимущественно без конкурсов аукционов, на которых они эту землю получить сегодня не могут, а ее на аукционе может получить только очень крупная, например, торговая сеть или олигарх, которые потом будут устанавливать сверхвысокую арендную плату, и все это будет закладываться в продукцию рынков. Вот мы предлагаем концепцию народного рынка, когда часть земельных участков выделяется под торговлю непосредственно предприятиям малого бизнеса, в том числе и сельхозпроизводителям, чем еще устраняются посреднические цепочки. И это действительно вот такой народный капитализм, которым мы на самом деле провозглашаем в своей программе. Алексеевич, может, про революцию? Ну хорошо, я, если такая должность, заместитель царя по революции. Вот. Я чуть-чуть закончу. Значит, это два разных вопроса. Мы, как главный вопрос, провозглашаем наличие в России, задача, чтобы в России были права собственности, и они были неприкосновенны. Мы хотим сделать так, чтобы люди, у которых есть собственность, чтобы они не боялись, что ее могут забрать рейдерским образом, или государство может забрать. Неважно, это там коллективная собственность, частная, личная, там один собственник, или два собственника, или 20 собственников. Неважно, важно, чтобы нельзя было отобрать. Сегодня проблема инвестиций в России именно связана с этим. Почему такой большой отток капитала? Почему на этот год опять 70 миллиардов уже сначала 36 сформулировали, потом увеличивали, сейчас довели до 70. Это прогнозная цифра. Почему? Почему никто не хочет вкладывать здесь? Именно потому никто не хочет вкладывать, потому что никто не уверен в своих перспективах, никто не уверен, сохранится ли эта собственность в них в руках. Почему цены такие большие? Почему цены на предметы роскоши? Почему такой рынок предметов роскоши здесь? Потому что люди предпочитают тратить деньги просто ни на что угодно, только не инвестировать, потому что они не уверены, что это все сохранится. Это абсурдная вещь для такой большой страны, как Россия, после 20 лет реформ. Это значит, что та задача, которая стоялась первой в 1991 году, которая первая была прописана, скажем, в том же известном плане 500 дней, первая, обеспечить права собственности, она до сих пор не решена.
она не решена потому, что сутью всех реформ в этой сфере, которые были в 90-е годы, была криминальная приватизация. И получили вот такой результат, которым теперь пользуется властная группировка для того, чтобы манипулировать бизнесом. Вот же в чем механизм. Поэтому мы выделяем как важнейший тезис. Что касается того, что народные предприятия, ну, в дополнение к тому, что сказал Сергей Сергеевич, я хочу сказать, здесь, как мне представляется, не нужно ничего особенного, потому что есть акционерное общество, пожалуйста, это можно через акционерное общество, сколько у нас акционерных обществ, пожалуйста, решайте это в любом варианте. Такие возможности на сегодняшний день есть. Если нужно принять специальные решения, можно принять и специальные решения. Такие предприятия существуют, в том числе и в Соединенных Штатах, мы знаем об этом. Иногда они бывают эффективными. Здесь нет никакого отторжения к этому вопросу. Это не может быть панацеей, но это не является чем-то запретным. Пожалуйста, это можно делать, когда это складывается. Теперь мы совершенно поддерживаем прозорливый взгляд Милюкова. Потому что, как уже показала история последних лет 100, примерно 100 лет, революция и свободы несовместимы. Революция всегда кончается кровью и не свободой. Вот и все. Мы же увидели, мы до сих пор из этого дела вылезти не можем. Вот чем кончаются все революции. Он был, безусловно, прав. Не потому, что он говорил, что свобода лучше, чем революция, а потому что он знал, что если будет революция, то в итоге не будет свободы. Кстати говоря, должен вам сказать, что Россия боролась как бы в революцию тогда, а я считаю, что это была не революция, а переворот, как бы за справедливость и потеряла свободу. Поэтому был крах. Потом она боролась за свободу и потеряла справедливость. Вот справедливость без свободы, свобода без справедливости, они не работают. Поэтому главным лозунгом нашей партии является свобода и справедливость. Потому что не бывает у людей настоящей свободы, если в обществе нет стремления к справедливости. Ну и последнее, что я вам скажу про радикальные изменения. Радикальные изменения в любой сфере всегда приводят к обратному результату. Вот знаете, на лодке, чем сильнее радикально гребешь направо, приезжаешь налево. Подумайте, вы когда-нибудь лодкой управляли, вот подумайте, как загреб направо и тут же приехали налево. Мы это получили в полном объеме. Глубина радикальных изменений в 90-е годы была очень большая. В результате мы получили то, что имеем последние 10 лет. Вот смесь какой-то такой коммунистической современной идеологии с каким-то непонятным чем. Вот и все. Вот поэтому мы более точно выверяем этот курс. За вопрос вам спасибо. И как филолог просто могу сказать, что слово революция многозначно. То есть политическое значение – это слом существующей государственной системы, насильственной и радикальной. А есть общее гуманитарное значение – это преобразование в каких бы то ни было любых сфер научно-технической революции. Другое значение слова. Против научно-технической революции мы, естественно, ничего не имеем. Это хорошо. Вас, Сергей Сергеевич, очень хорошо характеризует. Ничего не имеете против научно-технической революции. Короче, мы не похожи на промышленную революцию. Пожалуйста. Славянские новости, Киев, Валентин Халец. Скажите, пожалуйста, вот продолжение вашего тезиса о земле, о Александре II. Петр Аркадьевич Столыпин сказал, чтобы поднять реформу, необходимо 3 вещи. Дать землю, дать деньги и 4 года не трогать. А затем сказал, что нужен эффективный собственник. Сегодня на вашей исторической родине эффективно рассматриваются вопросы государства, корпораций и граждан. Как вы к этому относитесь, к корпоративному устройству государства? И 2 коротких вопроса. Второй вопрос. Когда приезжал премьер-министр Англии Кэмерон, он сказал, что мы как самая консервативная нация, вы тут как бы ее олицетворяете, отказываемся от управляющих функций государства и переходим к обслуживающим. Как вы к этому относитесь? И последнее. Во сколько дней вы оцениваете свою программу? В прошлый раз 500, сейчас. Эта программа рассчитана на ближайшие 5 лет. Смысл этой программы – это основные направления деятельности. Это не рецепты
по решению тех или иных вопросов, а это основные направления деятельности, в которых надо действовать. В этом смысл предвыборной платформы. С помощью этой программы, посмотрев, вы всегда можете оценить, куда мы собираемся двигаться и какие задачи мы собираемся решать. Я думаю, что это будет понятно. С точки зрения роли государства, я считаю, что роль государства имеет смысл обсуждать тогда, когда у вас есть качественное государство. Вот, пока у вас нет качественного государства, пока вместо государства у вас существует закрытая корпорация, не подотчетная обществу, не подконтрольная, когда у вас есть такой уровень коррупции, как сейчас, то вообще обсуждать, какие функции должно выполнять это государство, вещь малоосмысленная, просто не имеет смысла. Именно поэтому главным вопросом нашей программы является движение в сторону создания современного государства. Будет современное государство, там можно обсуждать, имеет, в чем мы должны участвовать. Я лично считаю, что у государства очень много важных задач. И оно может решать очень много полезных для общества вещей и служить обществу очень надежно. Мы вообще сторонники концепции, что государство должно служить обществу. Такая у нас принципиальная позиция. Ну вот, это и есть ответ. Девушка, пожалуйста. Да-да-да. Агентство «France Press». Вы говорите, что вы боитесь фальсификации на выборах. Вы можете рассказать, как вы оцениваете свои шансы? Шансы? Да. Да, мы можем сказать, как мы оцениваем наши шансы. Если явка на выборах будет 60 и более процентов, я благополучен более 10% на выборах Государственной Думы. Потому что масштабы фальсификации будут значительно меньше, чем обычно. А если будет, как на выборах, скажем, в Москве в 2009 году, когда, наверное, пришло процентов 15, когда Сергей Сергеевич не нашел собственного бюллетеня, голосования на собственном.